На днях прошли презентации Capcom и Ubisoft, а майки провели расширенную демонстрацию разных игр. Тем не менее, я сейчас вам расскажу про все главные игровые анонсы, и вы на канале Game Room Игра Новинок. Погнали разбираться. Ролевая игра Fallout 5 есть в планах у Bushido, но ее придется ждать долго. В этом в интервью изданию IGN сказал Тодд Говард, но сначала студия должна завершить разработку Starfield, затем она сфокусируется на TS6, которая сейчас находится на стадии предварительного производства. Только потом придет очередь продолжения Fallout. Цитата. TS6 находится на стадии препродакшн. После выпуска этой игры мы планируем заняться Fallout 5, так что наша студия надолго загружена. Но скажу больше, есть и другие проекты, создание которых мы рассматриваем время от времени, объяснил Говард. Судя по расплывчатым ответам, пятый Fallout выйдет примерно в 2330 году. Кубическая вселенная продолжает расширяться. Minecraft Legends — это новая игра в жанре помесь стратегии, реального времени и экшен. В ролике авторы показывали заявку. В тихом и спокойном мире открылся древний портал, который впустил в наш мир монстров и других опасных существ. Legends игрокам предстоит исследовать знакомую, но загадочную землю, добывать ресурсы, создавать мощные альянсы и сражаться с врагами. Судя по первому геймплейному ролику, пользователи смогут обстраивать собственную базу и нанимать юнитов. Новейший проект Mojang выйдет в 2023 году на ПК, консолях Xbox, Switch и PlayStation. Стратегия с первого дня войдет в библиотеку Game Pass. Microsoft также упомянула Atomic Heart в презентационных слайдах, где указано, что игра сразу появится в каталоге Game Pass. Сами разработчики поблагодарили игроков и партнеров за поддержку, пообещав вернуться с интересными новостями по грядущей Atomic Heart в течение лета. Кстати, игра должна выйти где-то в 2023 году. Самые стойкие фанаты Assassin's Creed надеялись, что французский издатель анонсирует новую игру, о которой ходило столько слухов в последнее время. Однако представители компании быстро втоптали надежды игроков в грязь. Разработчики напомнили про релиз Next Gen патча для Assassin's Creed Origins. Также анонсировали новые DLC для Assassin's Creed Valhalla. Игра получит полноценный второй год поддержки. Фанатов ждет два типа контента. Во-первых, традиционные апдейты с фестивалями и новыми испытаниями. В частности, уже вышло обновление, которое превращает Valhalla в подобие образовательного пособия для школьников и любителей истории, посвященного культуре викингов. Во-вторых, бесплатный roguelite режим The Forged Saga, в котором Эйвор отправится в Нифльхейм. Кроме того, в конце года разработчики выпустят бесплатную сюжетную главу, заканчивающую историю Эйвора. Ubisoft не уточнили, когда состоится релиз бесплатного аддона и насколько он будет велик. В сентябре точной даты пока нет. Ubisoft проведет еще одну презентацию, посвященную Assassin's Creed. Фанатов ждет некий сюрприз. Разработчики не уточняют, о чем речь. Пока неизвестно, что конкретно ждет фанат. Мероприятие наверняка покажет новую игру под рабочим названием Ри. По данным из сливов, главным героем выступит известный по Вальгалле Басси, а геймплеем будет ориентирован на скрытое прохождение. Местом действия станет Багдад. Вдобавок могут подробнее рассказать про Assassin's Creed Infinity. Дополнение Forza Horizon 5 Hot Wheels добавит 10 автомобилей, духе линейки игрушек, включая Dior 2 и Hennessy Venom 5. С запуском DLC в игре появится несколько трасс в различных биомах, а также редактор с более 80 различных элементов для создания собственных карт. Игроки смогут делиться ими друг с другом. Дополнение выйдет 19 июля. Заключая этот ролик, приглашаю присоединиться на наш сервер Discord, где проходит множество мероприятий, а также стримы с подписчиками. У нас вы сможете найти себе команду для совместной игры. А еще я не против обсудить свежие новости в комментариях под роликом. Также будем рады видеть вас на канале нашей группе ВКонтакте. До встречи на Game Room Игра Новинки. Смотрите и играйте вместе с нами. I got a bottle of Patron and some lights off.